Всем привет, меня зовут Тим Кул, и это Бегоний. Здесь я говорю о зацепивших меня событиях и просто идеях. Что такое вообще большой мир? Так, на секундочку. Ну, вообще должны быть какие-то события из мира, который напрямую со мной не связан, да, это какие-то новостные поводы и все такое. Вот. Ну, и я осознаю, что все чаще это возникают, ну, просто те вещи, на которые я обратил внимание, обычно это российские вещи, обычно это какая-то жесть, какой-то ужас, да, за редким исключением, да, поэтому, скорее всего, эта рубрика постоянно была бы, да, какой-то историей про посадки, уголовные дела, вот. Сегодня немножко разнообразия, просто хотел немножко поразмыслить над тем, что такое большой мир. Вообще, я... Скажем так, я люблю новости, но я люблю новости в каком-то контексте. Меня очень напрягает, когда, ну, новости, вот сами по себе их что-то читать. Особенно, если я в теме как-то вот не разбираюсь. Это странно, это сразу вызывает фрустрацию, сразу хочется, ну, либо понять контекст, но это требует времени, либо просто закрыть новости и больше их никогда не читать. Вот. И, собственно говоря, я хочу сказать, что большой мир зовет, но зовет он меня реже, чем я думал, когда создавал эту рубрику. То есть, не знаю, может быть, у меня как-то эмоционально что-то не так, но я далеко не всегда чувствую какую-то вот связь и желание о чем-то рассказать, даже если это важный повод, даже если это что-то, что, ну, имеет влияние на мир, да. Может быть, потому что я не чувствую себя уверенным рассказчиком об этом, может быть, потому что я не вижу в этом какой-то ценности, да, в пересказе чего-то, автором чего я, грубо говоря, не являюсь. А вот это перепридумывание новостей с другой точки зрения, это пока навык, которым я не обладаю. Вот. Но, надеюсь, в будущем большой мир будет звать чаще, и рубрику эту не придется отменять. Наконец-то наступила погода, когда можно, в принципе, ходить по улице и ездить в одной рубашке или, по крайней мере, просто в футболке и в кофте. И ощущение вот этой легкости, это, конечно, что-то поражающее меня в летнюю погоду. Сейчас уже фактически летняя погода. И комьютинг до работы на метро ощущается совсем как-то приятно, потому что нету вот этих ужасных курток, которые нужно надевать, и потом не понимать, что с ними делать, когда в вагоне становится жарко, а на улице холодно, и ты знаешь, что на улице холодно. Все, здесь полная гармония. Ты заходишь в вагон, ты чувствуешь себя нормально. Ну, иногда бывает кондиционеры, да, идиотские включают, но в принципе хорошо. Быстрее мне читается в метро, быстрее ходится. И вообще, вот когда подземная часть жизни с обычной уличной совпадают, по крайней мере в температуре, это прям очень здорово. Люблю метро, люблю ездить на метро. И особенно когда вот погода теплая, погода не требует огромного количества одежды. Храп позволял человеку дышать особенным образом, вдыхать воздух изнутри сна. Это был Тим Кул. Пока.